Дорогие жители города Саратова, открылся первый в Саратове специализированный центр, который проводит комплексное лечение с помощью медицинского массажа на основании мануальной диагностики в профилактических и реабилитационных целях на высочайшем европейском уровне. Центр инновационного медицинского массажа «Рефлекс» – это первый центр, организованный Игорем Николаевичем Илясовым в Саратове на основе опыта и методик, ранее уже опробированных им в области. На сегодня его основная задача – донести до людей подробную информацию о об их деятельности. Поэтому Игорь Николаевич согласился рассказать нам об особенностях и преимуществах своего медицинского центра. Свой первый центр медицинского массажа я открыл в городе Балашове, где вместе с командой первоклассных специалистов мы смогли добиться прекрасных результатов. Вскоре мы стали замечать, как много людей приезжает из других городов и решили открыть подобный центр в Саратове. Это достаточно долгий процесс, поскольку только подготовка специалистов занимает не менее двух лет. Но в январе этого года мы все-таки добились поставленной цели. Суть нашей деятельности и наши основные преимущества кроются в каждом слове аббревиатуры ЦИМ Центр инновационного медицинского массажа. Я остановлюсь подробнее на каждом аспекте. Итак, почему именно Центр инновационного медицинского массажа Рефлекс? В отличие от небольших массажных кабинетов в спа-салонах, фитнес-центрах и поликлиниках у нас имеется полноценное здание, соответствующее всем стандартам и санитарным нормам. Большое помещение позволяет нам иметь целый спектр специального оборудования и приспособлений, необходимых для более эффективных процедур. И самое главное, мы имеем возможность собрать под одной крышей целый штат специалистов, которые не ограничены в принятии решений и во времени обслуживания пациентов. А правда ли, что в вашем центре работают специалисты только с медицинским образованием? ЦИМ «Рефлекс» прежде всего медицинское учреждение. У нас работают высококвалифицированные специалисты. По моему глубокому убеждению, мало иметь просто медицинское образование. Оно должно быть специализированным. Наши сотрудники учились или проходили переквалификацию в Кисловодской школе мануальной медицины. Это единственная в нашей стране школа, европейского уровня которая диктует нормы и инновации в сфере массажа в настоящее время существует много всевозможных техник и методик массажа что же такого особенного предлагает наш центр инновационный подход еще одно наше выгодное отличие и явное преимущество кроме 50 методик инновационного массажа в арсенале нашего центра имеются мои личные разработки я работал на ними более 12 лет а сегодня все наши специалисты обучены этим инновациям. В представлении людей лечение с помощью массажа это лечение позвоночника или опорно-двигательного аппарата. У нас же более широкий спектр. Мы разрабатываем индивидуальный комплекс лечения при различных заболеваниях сердечно-сосудистого, дыхательного, мочеполового, травматологического характера. Медицинский массаж показан при всех видах заболеваний. Почему именно массаж? У массажа есть серьезные преимущества перед оперативным или медикаментозным лечением поскольку это безопасная процедура, которая не повреждает ткани, работает с корнем заболевания и подходит для всех возрастов. Но для полноценного качественного лечения важен не только массаж. Вы можете найти талантливого специалиста, но хороший медицинский массаж становится лучшим, если его сочетают с различными терапевтическими воздействиями. Это помогает улучшить его эффект. Поэтому мы используем комплексный подход и рассматриваем массаж как сочетательную процедуру, комбинируя его с лечебной физкультурой, мануальной терапией, физиопроцедурами, фитолечением и другим. В среднем в одной ежедневной комплексной процедуре от 3 до 7 терапевтических воздействий одновременно. Я убедилась сегодня, что Центр инновационного медицинского массажа «Рефлекс» предлагает качественные услуги по доступным ценам. Здесь должно должным вниманием отнесутся к каждому клиенту и помогут найти решение даже самых сложных проблем. В данный момент в Центре проходят акции. Приходите, ждем вас по адресу город Саратов, Первый Вакуровский, проезд 6-9, вход в горпарк с улицы Чернышевского. Наш телефон